На побережье Японского моря в Приморском крае РФ в результате взрыва торпеды и мин получил колоссальные повреждения российский большой противолодочный корабль. Об этом говорится в сообщении российского агентства Авиапро. Согласно сообщению, в районе города Фокино на борту российского боевого корабля сдетонировали морские мины и торпеды, в результате чего в корпусе БПК образовалась огромная дыра с риском полного затопления корабля. В результате серии мощных взрывов пострадали не менее 7 человек. Все они находятся в одном из местных госпиталей. Однако, по некоторым данным, их жизням ничего не угрожает. 7 человек пострадали в результате взрыва и выгрузки торпед и мин с большого противолодочного корабля. Инцидент произошел в Фокино 10 марта. Плавучий кран выгружал из большого противолодочного корабля минно-торпедное оружие, когда прогремел взрыв. После него начался пожар с последующим обрушением стелы крана на борт корабля. Пока следователи устанавливают причину взрыва. Известно, что он не связан с нарушением техники безопасности. Из-за пробоины, полученной от обрушения стрелы крана, в трюм корабля стала поступать вода. Существовала угроза опрокидывания и последующего затопления, сказано в сообщении. Официальных комментариев со стороны командования ВМФ России и Минобороны РФ на этот счет пока что нет. При этом текущее состояние поврежденного БПК остается неизвестным, хотя с учетом озвученных данных взрыв произошел ниже ватерлинии.